Тренд или бред? Темные фасады кухни – самые маркие. Если вы решили все-таки выбрать темные фасады, то используйте материал Феникс. Эмали легко пачкаются и боятся сколов. Глянцевые полы. Красиво, но непрактично. Особенно в помещениях, где есть контакт с водой. В этом случае ваш пол превратится в каток. Сантехника черного цвета. К черному унитазу нужно морально подготовиться. На черной сантехнике видно все. Речные фасады на кухне. Красиво, но непрактично. Представьте, что каждый день вам придется оттирать каждый пазик на этой кухне от следов пыли и жира. Отдельно стоящая ванна роскошно будет смотреться в просторных ванных комнатах, но не в наших малогабаритных квартирах. Мыться в такой ванной можно только сидя.